гадкого кремлевского путенка сливают свои же. Кремль как бы случайно опубликовал неотредактированное видео поздравления Путина с 8 марта. В сеть утекла рабочая версия ролика с поздравлением женщин, где сохранились неудачные дубли. В середине видео, откашлявшись из-за першения в горле, Путин обратился к съемочной группе с просьбой повторить фразу. И в течение примерно 30 секунд он более 10 раз произносил свое фирменное Вот как это было. Здоровья и благополучия вам и всем вашим близким. С праздником, с Международным женским днем. Да, вы знаете, давайте-ка я еще раз скажу, потому что першило, да? Да, чуть не закашлялся. Много говорил очень сегодня. Может принести? Нет. Давайте. Боже, ну это испанский, то есть российский стыд. И тут вот появляется информация относительно того, что же произошло. В Кремле заявили, что Путина атаковали внутренние враги и предатели. Цитирую. Пытались показать, что президент в тяжелом состоянии. Теперь я переведу на простой человеческий язык. Вот это слитое позорище, которое вы увидели, это не случайность, а спланированная акция, ну, знаете, такая дискредитация Путина. Свои же хотят его скинуть. Кто именно? А возможно, Патрушев? Слухи об этом ходили очень давно. Давайте-ка в деталях разберемся в этой истории и посмотрим, что происходит в этом ГБшном королевстве. Российский диктатор Владимир Путин записал поздравления с Международным женским днем, но в итоге стал поводом для насмешек. В видеоролике, который изначально опубликовала кремлевская пресс-служба, забыли вырезать неудачные кадры. На видео после поздравления Путин начал кашлять, запинаться и предложил перезаписать видео. Давайте-ка я еще раз скажу, потому что першило, да? Да, чуть не закашлялся. Много говорил. После этого кремлевский глава повторил свою речь снова. И хоть видео с ляпами сразу же убрали с сайта Кремля, оно успело разлететься по различным пабликам. В сети даже предполагают, что видео с неудачными дублями опубликовали специально, чтобы доказать, что официальные ролики с Путиным не сгенерированы искусственным интеллектом. При этом некоторые Z-блогеры уверены, что слив видео с ляпами Путина не случайность, а намеренный саботаж. Отмечается, что это может быть признаком бунта. Конфузы с видеороликами Путина случаются не впервые. К примеру, ранее поводом для обсуждений стало новогоднее поздравление российского диктатора. Тогда аналитики Информнапалм заметили, что 31 декабря за несколько минут до Нового года на официальном сайте Кремля опубликовали ролик, на котором он был в черном галстуке. Но через несколько минут видео удалили и заменили его на другое, где российский диктатор в красном галстуке. Аналитики предположили, что в ролике был не Путин, а сгенерированный искусственным интеллектом аватар. Журналисты также разоблачают длительное отсутствие Путина в публичном пространстве. По данным расследовательского проекта «Система», 2 и 3 марта Путин не появлялся перед телекамерами, а видео с его участием, скорее всего, были записаны ранее. Также в феврале было замечено исчезновение Путина на 11 дней. Тогда пресс-служба выдавала старые видеоролики за новые. Наверное, один из самых засекреченных документов в мире – это медицинская карточка Путина. В Кремле информацию о реальном состоянии здоровья карликового фюрера хранят как священную реликвию. А раз это такой большой секрет, значит, самочувствие Пенни действительно отрицательно хорошее. Бункерного, которого я видел, кстати, в последний раз в 2024 году, после этого я его на центральных каналах и где бы то ни было не видел. У него с мимикой лица совсем все плохо. Почему совсем все плохо? Потому что там, скорее всего, какие-то инъекции, тот же самый, может быть, ботокс, я не буду утверждать, но мимика лица у него крайне пассивная при эмоциях. Путин помешан на своем здоровье и мечтает о бессмертии. Это последняя стадия безумия всех диктаторов.
Отсюда все эти ботоксные инъекции, кровавые ванны из рогов оленей и шаманские обряды на Алтае. А еще бесконечно длинные столы и еще более бесконечный карантин в бункере. В какой-то момент ковид стал для персонажа фанатской песни даже большим врагом, чем Украина. Умирающий Путин любыми способами цепляется за жизнь и пытается обмануть смерть. Спорт, массажи, постоянные чекапы, постоянные сдача онкомаркеров. Вот. Он наблюдает за собой, и большой штат классных мировых специалистов наблюдает очень внимательно за его здоровьем. Верите в то, что он зациклен на собственном долголетии? Я это знаю, я это просто знаю и утверждаю это. Путин хочет жить вечно, и учитывая, что он настоящий упырь, это неудивительно. Весь мир долго обсуждал его беседу с Си Цзиньпином, когда два дедушки на голубом глазу обсуждали бессмертие. Раньше люди редко доживали до 70 лет, но сегодня в 70 ты все еще ребенок. Благодаря биотехнологиям можно будет постоянно пересаживать органы, чтобы люди жили все дольше и дольше, вплоть до бессмертия. По прогнозам, в этом столетии есть шанс прожить до 150 лет. Этот разговор Путина с лидером КНР Си Цзиньпином о возможности долголетия случайно попал в прямой эфир китайского телеканала. Это можно было бы считать простой светской беседой двух алкашей в переходе. Но в Китае быстро запретили любое упоминание об этом разговоре. Пекин потребовал Reuters удалить опубликованное видео. Значит, весь мир услышал то, чего слышать не должен был. Согласитесь, когда два диктатора с ухмылочкой обсуждают, как поставят на конвейер пересадку органов, чтобы жить вечно, звучит довольно специфически. Так сказать, о дивный новый мир. Страшно, очень страшно. Особенно веселит фраза о том, что в 70 лет ты еще ребенок. Значит, не случайно мы прозвали Путина «мальчик в трусиках». Хороший мальчик. Путину действительно есть о чем беспокоиться. Он не молодеет и уже приближается к возрасту Брежнева. Плюс ко всему, возможно, мальчик в трусиках старше, чем заявлено официально. По словам бывшего сотрудника КГБ Сергея Жирнова, Путин на пару лет старше. Искажение собственного возраста было обычной практикой в советских спецслужбах. То есть Путин на пару лет ближе к преисподней. Ему делают специальные лекарства с учетом его, так сказать, его генетического кода, его ДНК. Это очень дорогие лекарства, это умеют делать только в Израиле. И, собственно, сейчас вот это лечение снова стало доступным для Путина. Поэтому не знаю, насколько израильская медицина способна творить чудеса. Но старение не главная проблема геостратега. По данным американской разведки и независимых расследователей, которые постоянно мониторят состояние здоровья всех диктаторов по всему миру, у Путина целых 2 рака – поджелудочной и щитовидной железы. Как тебе такое, Симоньян? Эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под этим орденом. Боже мой! Да всем нас! Причем отмечается, что рак у Путина был в довольно запущенной форме. Как успешно прошла операция, тоже никто не знает. Именно после этого стали появляться слухи, что моль сдохла. Любая история о том, что глава авторитарного режима тяжело болен или мертв, она расшатывает режим. И дело не в том, что, допустим, российская элита высшего эшелона знает. Просто и второй, и третий эшелон уже как бы догадывается о том, что что-то не так. Ну вот что-то совершенно явно не так. А значит, 20% на самом деле в России не сомневается в том, что Путина нет в живых. По крайней мере, 20%. Это очень много. Кроме того, фюрер страдает болезнью Паркинсона. Видимо, поэтому его ноги часто двигаются произвольно, а его рука неестественным образом живет отдельно от тела. Подвижная правая сторона, то есть это правая рука и правая нога, особенно рука.
он ее волочит за собой. Или если он, допустим, когда он был эпизод 23-й год, когда он Шойгу ему докладывал, и он вцепился этой правой рукой в стол, и она была неподвижная весь разговор. И, допустим, когда он там по ВДНХ ходил, тоже правая рука у него двигалась достаточно слабо. То есть там есть какое-то поражение. Мы бы еще добавили, что у Путина все симптомы синдрома Туретта. Иначе как объяснить, почему он с огромной частотой произносит столько агрессивного бреда? Как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич. На закусочку у Путина еще, скорее всего, тяжелая патология позвоночника. Этим недугом Путин страдает уже более 10 лет. Об этом поведала российская оперная певица Мария Максакова, которая была вынуждена бежать от режима в Украину. Информацию о болезни она узнала от людей, которые проводили медицинские исследования. Как интересно получается, Путин хотел сломать хребет западной демократии, но что-то пошло не так. Иронично. Все свои непосильным трудом украденные деньги и все свое влияние Путин бросает на исследование долголетия. За последние 5 лет угасающий Пыня 8 раз увеличивал финансирование проектов в области старения и продления жизни. Согласно подсчетам Новой Европы, объем поддержки таких программ вырос с 21 миллиона рублей до 172 миллионов. На деле, скорее всего, денег выделяется гораздо больше, потому что подобные исследования очень засекречены. В данный момент запущено 43 проекта, связанных со старением. Это уже похоже на манию. Путин буквально бредит эликсиром вечной жизни, а резкое увеличение финансирования говорит о том, что Путин начинает спешить. Видимо, здоровье ухудшается. Часики тикают, и мавзолей все ближе. Меняйся или сдохни. Путин настолько одержим бессмертием, что это даже определило судьбу его детей. Старшая дочь Путина Мария Воронцова врач по образованию, и сейчас сядьте и держитесь крепче за стул. Она защитила диссертацию по теме «Лечение детей с гипофизарным нанизмом». Гипофизарный нанизм – это карликовость. Вы меня рассмешили. Кроме того, Воронцова была заместителем председателя Российского общества молодых эндокринологов. Учитывая рак поджелудочной и щитовидной желез у Путина, очевидно, что это просто совпадение. Не думаю. И по странному стечению обстоятельств Воронцова, которую Путин ласково называет «эта женщина», является советником папаши по генетике. А также входит в совет директоров загадочной компании Номеко, которая занимается инновационной медициной. Не удивимся, если она еще практикует алхимию и где-то в Кремлевской башне ждет молнию, чтобы оживить мумию Ленина. Она ожила! Она ожила! Вся семья, все окружение Путина заточено на продление его никчемной жизни. Видимо, план минимум прожить до конца своих якобы законных полномочий, до 2036 года. Сколько ему за это время пересадят органов и сколько по тундре будет бегать безрогих оленей, одному Шойгу известно. Но есть предположение, что не все двойники протянут так долго. Особенно банкетный. Он себя не бережет. Стремление Путина жить вечно идет вразрез с его ядерными угрозами. Мол, все сдохнут, а он в рай. Человек, который тратит триллионы на свое здоровье, не хочет на тот свет и больше всего боится умереть. Поэтому Искандеры в Калининграде и упоротые речи пропагандистов об уничтожении Парижа и Лондона не должны вводить цивилизованный мир в заблуждение. Путин пойдет на все, чтобы остаться в живых. Он сдаст и соратников, и всю Россию, если будет нужно. Так что необходимо оказывать на него максимальное давление. Когда глист почует опасность, то сразу станет договороспособным. Вот с этого момента попадаю. Только когда Путин до конца жизни угодит в тюрьму за свои преступления, тогда можно его жизнь продлевать, чтобы он сидел в вечность. Хочу напомнить, что это видео создано для развлекательных целей и содержит элементы сатиры и иронии.
Все факты и события поданы в гиперболизированной или преувеличенной форме, чтобы передать комический или драматический эффект. Мы не преследуем цель вводить в заблуждение, а лишь делаем акцент на юмор. Пожалуйста, воспринимайте это с улыбкой.